Обзор второго этажа. Такой холл. С него начинаются комнаты. 4 спальных комнаты, ванная и гардеробная. Ванна очень просторная, большая, с окном. Это хозяйская спальня. Она идет с выходом на террасу. Терраса очень большая. Просторно. Здесь стоит у нас диванчик. Здесь пошла лестница на 3-й этаж. Мансарду сниму вам отдельно. Еще одна комната. Все комнаты большие, квадратные. В каждой комнате по 2 окна. Здесь гардеробная комната. Такая небольшая, немножко заставлена. Мы ее потом... Еще одна спальня. Солнечная такая, светлая, тоже с 2 окнами.